це мистецько розважальний проект дієві особи щодня по буднях з 5 до 6 вечора в прямому ефірі ми знайомимо вас з творчими, цікавими, неординарними людьми Черкас і не тільки. Розповідаємо, чим живуть наші милі Черкаси, та долучаємо вас до прекрасного. Сьогодні у нас буде спортивний понеділок і мова піде про баскетбольний клуб Черкаські Мавпи. Я буду знайомити вас з його досягненнями, гравцями та тренером, а також чарівними дівчатами з групи підтримки. До мене сьогодні на гостину завітав Йовіця Марсіч, головний тренер БК Чоркаські мавпи та Андрій Корочкін, гравець «Чоркаських мавп». Доброго вечора, рада вітати вас у нашій студії. Добрий вечір. До нашої розмови я запрошую і вас, шановні телеглядачі, набрайте 37 53 33. Телефонуйте, ставте свої запитання нашим гостям, висловлюйте своє ставлення до того, як грають «Чоркаські мавпи. Також ми разом з кафе Соло підготували для вас запитання, давши відповідь, на яке ви отримаєте. Запрошення на двох до кафе соло. Тож увага, які попередні назви столиці Угорщини Будапешта? Якщо знаєте правильну відповідь, набирайте 37 53 33. Кафе соло це не лише смачна кава в такій незвичній, приємній. Атмосфері, де є соляні стіни і користь для здоров'я, а також і можливість виграти поїздку до Будапешту з 20... із лютого до 30 березня. Там триває акція. Всі, хто завітають, пригостяться тістечками, кавою матимуть змогу взяти участь у розіграші путівок до Будапешту. Тож не втрачайте таку чудову нагоду. У мене питання до вас, шановні гості, скажіть, будь ласка, як ви потрапили в баскетбол? Звідки у вас любов до баскетболу і як давно займаєтеся? Можливо, почнемо Андрію з вас, а потім появиться. Ну як любов к баскетболу взялась примерно в десятому класі, средней школы. До цього я тренувався бы, спорту. во все умею играть, в принципе, довольно-таки хорошо во многие виды спорта. Может быть, если бы чем-то другим занялся, даже лучше б, наверное, чем в баскетбол играл. Но так сложилось, что понравился как-то баскетбол. Смотрел на старших ребят, которые уже умели играть и начал заниматься. И потихоньку-потихоньку дорос до как бы, уровня Суперлиги. А скажите, пожалуйста, как життя привело вас в Черкас и в Черкасский мав? Когда, ну, чи долго разглядали возможность играть в этом клубе? И че не дует еще топор ехал в центре Черкасских моб? Ну, как бы в Черкасах я уже второй раз, как бы первый раз меня жизнь сюда привела в 2009 году. Это после моей долгой карьеры в Южневском химике, это было 10 лет. Я как бы решил сменить команду, обстановку что ли и переехал в Черкассы. Но ненадолго, всего на три месяца, потом команда как бы не осталась в Суперлиге украинской. Они спустились на одну лигу ниже. И мне пришлось опять менять как бы, клуб, чтобы не менять уровень, так скажем. И поэтому я переехал. А сейчас уже во второй раз я здесь, как бы все отлично, мне все нравится как бы, в Черкасах. Я полностью доволен пребыванием здесь. Нашим телеграмматойщинам скажу, что я сейчас смущенно буду перейти на российском мову, чтобы лучше поразиться с паном Ювеца. Господин Ювеца, скажите, пожалуйста, вы в Черкасах уже во второй раз тренируете Черкасских маб? Когда получили приглашение, долго думали или ну, второй раз приехать в Черкасы и тренировать наших ребят? Ну, я знаю, что для вас долго. Я... У меня было 2-3 часа, чтобы разобраться с людьми, чтобы мне рассказали, что они хотят и как хотят. Знаю, что организация клуба была на немножко нижнем уровне от этого момента, когда я ушел в Черкассы. Они обещали, что снова все будет, как раньше было. Постарались сделать, чтобы условия были нормальные. Мне намного легче работать там, где я уже знаю люди с работников. И думаю, что очень быстро было за две стороны, чтобы принять такое решение, чтобы снова работать. А скажите, пожалуйста, как давно вы любите баскетбол, играли ли сами в баскетбол или сразу стали тренером, ну как ваш жизненный путь? Я, я начал рано, был пятый класс, когда сборная Югославии э, взяла золотую медаль в Москве на Олимпиаде. И тогда все захотели стать баскетболистами. Тренировал и играл до, до 19 лет, потом, так, когда должен был уже сеньорским баскетболом заниматься, получил очень серьезную травму у меня э, крестные связи, крестовая колено, крестообразные связи. Разрывал, тогда это была очень серьезная травма, которую не было возможно нормально установить. И начал рано заниматься тренерской работой, потому что захотел остаться в баскетболе. Так что с временем стал младый опытный тренер. <laughs> уже не такой млад, но... Молодой тренер. Опытный, да. А что тяжелее, играть в баскетбол или тренировать все-таки? Как вы для себя уже? Но no, я думаю, что намного легче играть, когда у тебя есть возможность, възможно, возможность лично сделать что-то на площадке, брат, между на себя и, брат, отвечать, делать то, что знаешь, что должен сделать. Думаю, что легче в момента да ти ты фокусирован на твоё дело. Когда ты тренером должен управлять 10 игроков, должен думать очень много вещей, такое давление больше на тренера. Знаете, как е правила, если играем, так да игроки, это которые заслуженные, самые лучшие, самые красивые, <laughs> <и> все нормально. <laughs> Если проиграешь, тогда тренер проиграет. Так что думаю, что без легче быть игроком. Андрей, скажи, пожалуйста, насколько суворый пан тренер? Так, мне кажется, вообще не, не суворый как бы не строгий, правильно я понял? Как бы... так, в меру, в меру строгий. В принципе, как бы сербские тренера как бы, этой школы, они, они все как бы требовательные. Но я, в принципе, большую часть своей карьеры играл с сербскими тренерами, как бы, и, наверное, успешнее всего как бы, с ними выступал, потому что они ставят четкие задачи. Как бы. Есть тренера, которые не могут сформулировать задачи, как бы, которые они хотят видеть от игрока, как бы, выполнение этих задач. Вот как бы Наш тренер четко их ставит, как, бы, как и многие остальные, как бы сербские, именно этой школы тренера. Поэтому в меру строгий, как бы нельзя сказать, у меня были стражее, как бы, ну, неправильное слово, наверное, как бы, были, не буду его повторять, были как бы тренера пожестче, пожестче да, в принципе, да. Вот так. Красик вот такая вот... Та... Нет, конечно, да. Наверное, лучше, когда все в меру, потому что если сильно перебор с жесткостью, как бы это может, наверное, чуть-чуть приглушить команду в психологическом плане.